К национальному духу добавится и колоритный ингушский быт. В 100-метровой башне Согласия откроется этнографический музей. Провести всероссийские соревнования по неолимпийским видам спорта в республике. Армейского рукопашного боя провести. Уже масштабировать. Подготовка к соревнованиям мирового уровня. Юнусбек Евкуров провел встречу с президентами спортивных федераций, тренерами и спортсменами. Постоянное общение с самим народом и участие во всех, не то что культурных, а во всех и политических мероприятиях, которые проходили. 120 лет со дня рождения Дашлуко Мальсагова. В Магасе прошла научно-практическая конференция, посвященная ингушскому ученому. Посадил одну пиалочку. Это самая легкая культура. Выращивать в наших условиях. Легче, чем даже картошки. И собрали 4 ведра. Масштабно, экзотично и вкусно. Расскажем об уникальном фермере и его экспериментах. Игра бывает по-разному. Бывает слабо, бывает нормально. Бывает, когда я проигрываю. 5-й день интеллектуальной битвы. Продолжаем следить за первенством СКФО по шахматам. На канале Ингушетия Новости 24. Здравствуйте. Музей откроется в 100-метровой башне Согласия в Магасе до конца этого года. Башня будет не только внешне имитировать средневековое сооружение, но и полностью демонстрировать быт и традиции ингушей. Глава региона Юнусбек Евкуров сегодня проинспектировал ход строительных работ и дал ряд поручений. Музей расположится на 1-м этаже. Здесь выставят предметы быта и древних ингушей. На 2-м этаже будет зал для совещаний Совета старейшин. Внутренние стены башни оформят панно и барельефами в национальном стиле. Башня Согласия, или Магас Тауэр, самое высокое здание в Ингушетии. В 2013 году ее построил меценат Алихан Харсиев. Здание башни представляет собой увеличенную в 4 раза копию традиционной средневековой ингушской башни. Внутри наверх ведет круговая лестница шириной 3-4 метра и длиной около 2 километров. Развитие дзюдо, греко-римской и вольной борьбы, спортивной гимнастики и других видов спорта обсудили в Магасе на встрече главы Ингушетии с президентами спортивных федераций, тренерами и спортсменами. Юнусбек Евкуров дал ряд поручений и рекомендаций по укреплению спортивной составляющей Ингушетии. Подробности в материале нашего корреспондента. В начале встречи руководитель субъекта отметил, что ставку в первую очередь надо делать на развитие олимпийских видов спорта и направить на это весь имеющийся ресурс. Здесь Юнусбек Евкуров высказал замечание министру спорта на отсутствие должного взаимодействия директоров спортивных федераций Ингушетии с их коллегами на всероссийском уровне. Глава дал указание создать в республике тренерский штаб по подготовке к предстоящим в 2020 году Олимпийским играм. Что будет по дзюдо? Первенство России. Первенство России. И в 2019 году чемпионат России. Да? Чемпионат России. Это масштаб. Это хороший подарок для дзюдоистов. Я для себя специально гордеюсь, что чемпионат России пройдет. Тем более он отборочный на Олимпиаду. У нас кто есть представляет? То есть довольно серьезная команда есть, да? Кто может там выступать там и так далее. Но здесь надо готовить. Там понятно, что они в сборную страну ходят, но тем не менее. Что касается развития других видов спорта в республике, то они, по словам Юнусбека Евкурова, не останутся без поддержки. Другие виды нужно тоже развивать, чтобы Ингушетия продолжала достойно представлять себя как спортивный субъект. В следующем году у нас еще какой чемпионат должен был быть? По альпинизму сказал? Пока только дзюдо. Только дзюдо. А на 2020 год у нас планируется по спортивной борьбе. Как минимум Европа, как максимум Кубок мира. Как бы так. Тоже надо готовиться, надо смотреть. И плюс по неспортивным видам. У нас где этот армейский рукопашный бой Аптимича? Тоже.
Да, тоже уточнить, например, провести всероссийские соревнования по неолимпийским видам спорта в республике. Армейского рукопашного боя провести. Такие, уже масштабировать. Тоже по этому поводу обратить внимание. Особо глава региона подчеркнул, что в Ингушетии не только продолжают бережно хранить спортивные традиции региона, но и не боятся смелых экспериментов. По его мнению, одним из таких стал проект развития хоккея. Также в последнее время популярность в регионе набирает альпинизм. Юнусбек Евкуров дал поручение внести в проекты строящихся на территории республики школ скалодромы для привлечения к этому виду спорта детей. В каждом муниципальном образовании должны быть там хотя бы по 3 школы, где есть скалодромы, где сейчас они строятся. Мы в этом году и в следующем году сдаем порядка 20 школ в республике. 18-19 год сдаем. 20 школ, там, ну даже больше. И это раз. И второе, еще детские садики. Вот в детских садиках тоже продумайте мини-скалодромы. Площадочки продумать для этого. Понятно? Тогда у нас будет такой вот прямо с детства, там кто-то там тянет все это дело. Тоже доложите мне по этому поводу. В завершении встречи глава Ингушетии отметил, что республика за последние годы стала местом проведения крупных международных и российских спортивных мероприятий, достигла хороших результатов по развитию многих видов спорта. Но необходимо наращивать потенциал, который, по мнению главы региона, несомненно большой. Амина Бокова, Новости 24. Кавказовед, поэт, писатель, переводчик, этнограф, литературный критик и языковед. Все это о Дашлуко Мальсагове. В этом году со дня рождения ингушского ученого исполняется 120 лет. Этой памятной дате в НИИ имени Чаха Ахриева посвятили международную научно-практическую конференцию. Здесь присутствовали прямые потомки известного ингуша и ценители его творчества. Рина Тичоева расскажет. Хочу вас поблагодарить за то, что вы организовали эту конференцию. Особенно приятно, что она проходит в Институте научно-исследовательском ингушском, на ингушской земле. То, о чем, в общем-то, дедушка, наверное, и мечтал. Любимой и долгожданной внучке Тамаре, когда дедушка ушел из жизни, было 12 лет. На конференцию дочь единственного сына писателя Дашлуко Мальсагова приехала специально из Санкт-Петербурга. Свою жизнь она связала с медициной, но именно наставления деда, воспоминания о нем и о его творчестве помогли стать настоящим профессионалом в своем деле. Какая-то необыкновенная любовь и связь с его предками. Было такое ощущение, что он как будто бы понимает ту вековую историю, которая есть у нашего народа. И патриотизм его заключался в том, что он был действенен. Да? Это не то, что какие-то там беседы на кухне. Это было действительно постоянное общение с самим народом и участие во всех, не то что культурных, а во всех и политических мероприятиях, которые проходили. И действительно, Дашлуко Мальсагов участвовал во всех самых важных для своего народа событиях. Сам писатель был из семьи военных, родился в селении Гамурзиева. Отец – прапорщик российской армии, ветеран русско-турецкой войны. Научная работа Дашлуко Мальсагова, которая стала делом всей его жизни, началась с составления школьных учебников. В начале 30-х годов, благодаря Дашлуко Мальсагову, ингушскому читателю стали доступны произведения русских классиков – Пушкина, Лермонтова, Крылова и Гоголя. Он перевел на родной ингушский язык сказки, произведения, басни и рассказы. В 1957 году стал директором Чечено-Ингушского научно-исследовательского института истории, языка и литературы. С 1958 года доцент, а потом и профессор кафедры родного языка и литературы. У историка Руслана Куркиева в домашнем архиве хранится фотография, на которой весь преподавательский состав. Здесь и Дашлуко Мальсагов. Известный ингушский писатель был педагогом у матери Руслана, когда та еще училась в аспирантуре. Профессор Семенов. Третья сидит рядом с ним Куркиева Хава Мурсановна. Четвертый Заурбек Куразович Мальсагов. Пятая сидит Марем Кадзоева. Дашлуко Мальсагов внес большой вклад в изучение искусства, литературы и фольклора ингушского народа. В 1941 году отдельной книгой выходит первая в истории кавказского языковедения монографическая работа, которая была защищена им в качестве кандидатской диссертации. Лично я занималась изучением его творчества, и тема моего доклада – это фольклорные традиции в творчестве Дашлуко Тоховича Мальсагова. Всем известно, что Дашлуко Тохович был
прекрасным знатоком ингушского языка и ингушского фольклора. То есть он занимался изучением фольклора, и Дашлукова Дохич сам считал, что изучение языка невозможно без изучения фольклора. То есть тот человек, который хочет изучить язык, должен изучить его фольклор. И в своем творчестве он использовал фольклорные сюжеты, мотивы. Дашлуко Майсагов был известен во всех поэтических кругах. Ему самому было посвящено немало произведений. У меня очень большая переписка со своим дядей, народным поэтом Карачаево-Черкесии, Суюнчевым Азаматом. Ну, его уже нет около 3 лет живых, да, вот этим болтцу. И у него есть произведения, которые он мне высылал, и мы, в общем-то, что-то вместе писали. И есть вот такое стихотворение, это подстрочный перевод, лучше не скажешь, как он назвал это стихотворение, оно называется «Они несли родную речь, как знамя». В этом году со дня рождения Дашлуко Майсагова исполняется 120 лет. Классик навсегда вписал свое имя в историю ингушского народа. Всю свою жизнь он занимался изучением ингушского языка и культуры. И именно благодаря ему общество узнало о многих исторических фактах. Ирина Цычоева, Асхаб Белакиев, Новости 24. В отдел Федеральной службы исполнения наказаний России по Ингушетии с рабочим визитом прибыл Евгений Мацепура, замначальника отдела управления организации медико-санитарного обеспечения ФСИН России, подполковник внутренней службы. Он провел ряд встреч, на которых обсудили вопросы межведомственного взаимодействия, заключение трехстороннего соглашения с Министерством здравоохранения Ингушетии, ОФСИН России по Республике Ингушетия и медико-санитарной частью ФСИН России. Мацепура сообщил, что наблюдается положительная динамика по оказанию медицинской помощи подследственным лицам. В настоящее время улучшена материально-техническая база медчасти. Штатная численность медицинских работников увеличена на 50%. Планируется дежурство в 2 смены с утра и до 10 часов вечера, в том числе в выходные дни. Кроме того, в плановом режиме направляются бригады врачей узких специалистов из Кабардино-Балкарской республики для проведения обследования лиц, находящихся под стражей. Экзотические культуры теперь выращивают и в Кантышево. Магомед Кадзоев доказал, что всеми любимый земляной орех можно добыть и в домашних условиях. Впрочем, одними бобовыми культурами Магомед не довольствуется. В его уникальном огороде помимо овощей и фруктов еще и финики. Хозяйственник не боится экспериментировать, и, судя по урожаю, удача на его стороне. Тамара Хашагульгова убедилась лично. Руки Магомеда Кадзоева дошли и до арахиса. Мало кто из местных фермеров берется его выращивать, а между тем земляной орех совсем неприхотлив в уходе. Вот финики – другое дело. Для Магомеда растеневодство и фермерство – это не просто дело жизни, а отличный повод поэкспериментировать. Еще недавно земля в 63 гектара была непригодной для возделывания из-за каменистой почвы. Ничего не приживалось, ни местные, ни привозные культуры. Год назад здесь высадили китайский финик. Около 10 деревьев принесли свой первый урожай. Порядка 100 ягод. Что уже достижение, делится Магомед Кадзоев. В Краснодарском крае у меня есть товарищи. Они его собирали в прошлом году. Они дали мне семена. Посадил одну пиалочку. Это самая легкая культура. Выращивать в наших условиях. Легче, чем даже картошки. И собрали 4 ведра. И собираем дальше. Эта культура растет у нас очень хорошо. Картошки труднее выращивать, чем арахис. Опрыскивать не надо. Только прополку. Раза 2 полив. Понемножечку, по литру каждый куст. И окучивание. Оптимизма Магомед не теряет, уверен, что без хорошего настроя результата не добьешься. Этому крестьянско-фермерскому хозяйству всего 2 года, но за короткий срок, помимо орехов и фиников, здесь вырастили кукурузу, огурцы, помидоры, вишню, кизил, малину и клубнику. Скоро к ним добавятся яблоки. Рабочие как раз заняты посадкой яблоневых побегов. Мы сажаем, выкапываем где надо и сажаем вот эти деревья, сажаем. По 2 человека нас на ряду. 2 ряда мы делаем, каждый человек.
Здесь легких путей не ищут. Куда проще было бы остановиться на привычных всем сезонных овощах. Но для Магомеда этот план минимум уже выполнен. Пора браться за новые эксперименты. В ближайшем будущем он намерен вырастить экзотический киви. Родиной фрукта, кстати, является Китай. В нашей же стране его выращивают на опытных плантациях в Дагестане и Краснодарском крае. Будем надеяться, киви приживется и в Ингушетии. Магомед для этого делает все возможное. Тамара Хашагульгова, Хамзат Халухоев, Новости 24. Выявление заболеваний на ранней стадии продолжается. Федеральное медико-биологическое агентство России ведет прием пациентов на базе ингушских медучреждений. Квалифицированную медицинскую помощь уже получили 1000 жителей Назрановского, Сунжинского, Малгобекского и Джирасского районов республики. Прием пациентов будет проводиться до 8 ноября. Сегодня работали в Магасе. Какая работа проведена специалистами ФМБА за 3 недели, расскажет Жаридат Халухоева. Сухость, жжение или мушки перед глазами. Именно с такими симптомами обращаются большинство пациентов к Денису Хмельницкому. Предварительные диагнозы, которые им ставит врач, самые разные – катаракта, глаукома и более редкие заболевания. Для каждого случая предусмотрено конкретное лечение и рекомендации. Правильно пользуйтесь очками. Очки для чтения рассчитаны на расстоянии 30-40 сантиметров. Далее на среднее расстояние на них смотреть нельзя. Но чем реже вы их усиливаете, тем лучше для вашего глаза. Впервые выявленных заболеваний на счету у врача-офтальмолога пока еще нет. За 3 дня ему предстоит осмотреть сотни пациентов на базе эндокринологического диспансера в Магасе. Среди них наверняка будут и те, кто даже не догадывается о наличии той или иной болезни. Пока они терпеливо ожидают своей очереди, маленьких пациентов принимают детские врачи. Педиатр уже успел проконсультировать несколько малышей. Ряд особенностей, которые связаны с обязательным госпитализацией и диагностикой уже на базе нашей Центральной детской клинической больницы. Также, скажем так, было дано достаточное количество рекомендаций по уходу за маленькими детьми, что отрадно прежде всего. И я замечаю, что врачи Ингушской республики хорошо подготовлены, это отмечается сразу. Достаточно хорошо оснащены клинические базы. Это, безусловно, радует, что дети, которые проживают в республике, они достаточно хорошо охвачены педиатрической помощью. Проконсультироваться у квалифицированных врачей из Москвы смогли и жители Сунжинского района. За 3 дня удалось выявить десятки больных, для которых весть о наличии у них недуга стала неожиданной. Радиологи, к примеру, насчитали около 20 человек, которые практически никогда не приходили профилактические осмотры. Были пациенты с наджелудочковой экстрасистолией. Были пациенты для планового проведения коронарографии, в связи с чем были документы отправлены в наш федеральный центр в город Москва. И пациенты для проведения коронарошунтографии. С 16 по 18 октября на прием к врачам Федерального медико-биологического агентства России успели попасть больше 1000 взрослых и около 200 детей. Пациенты с неврологическими и сердечно-сосудистыми патологиями пройдут лечение на базе местных медицинских учреждений. Еще 5 отправятся в Москву для получения высокотехнологичной медицинской помощи. В частности, это Федеральный клинический центр высоких медицинских технологий Федерального медико-биологического агентства, который находится в Московской области. Это будет кардиологическая, это пациент с кардиологической патологией, это будет коронарография и решение вопроса потом об операциях аортокоронарное шунтирование на сердце. Ну и, собственно, это неврологические есть заболевания, которые там это в основном остеохондрозы, грыжи межпозвоночных дисков, которые мы, собственно, тоже будем лечить. Желающими пройти профилактический осмотр у московских врачей оказались заполненные коридоры Карабулакской поликлиники. Прием вели 10 специалистов узкого профиля. Эндокринолог Валентина Боева выявила сразу нескольких пациентов с диагнозом сахарный диабет. В нашей эндокринологической ситуации лидируют именно проблемы сахарного диабета, метаболические проблемы. Далее на 2-м месте находится патология щитовидной железы по распространенности. То есть ваш регион, так как эндемичный по йододефицитным состояниям, естественно, узловой зоб доминирует в структуре тиреоидной патологии, диффузные, узловые зобы и далее с нарушением функции щитовидной железы. При необходимости врачи сводного отряда ФМБА назначают дополнительные обследования. Для их проведения здесь есть практически все. Передвижная лаборатория, флюоромобиль, маммограф, УЗИ, широкий спектр исследований, клинические и биохимические анализы, которые выполняются в течение часа. К примеру, здесь можно провести клинический анализ крови, результаты которого станут известны всего за 1 минуту. В Барсуке, Плиево и Яндаре только за 1 день медиками было осмотрено больше 200 пациентов. Это для нас большое подспорье, потому что
В один момент в одном месте мы можем обследовать большое количество населения, получаем большой опыт, так как мы тоже принимаем с этими специалистами своих больных, чему-то у них учимся. Сводный отряд Федерального медико-биологического агентства прибыл в республику в рамках договоренности, достигнутой между главой Ингушетии и руководителем ФМБА России. Формируем группу, приезжает специалист, отрабатывает, и дальше смотрим, там нужен он остается, не нужен, уезжает. А так сейчас все специальности с учетом весенней диспансеризации, уже с пониманием, кто нужен, сколько специалистов, где нужно дублировать, там 2 человека, а не 1-3 специалиста, особенно в детстве. Вот, поэтому все уже отработано. Благодаря содействию ФМБА России в начале этого года удалось выявить различные заболевания у 2563 пациентов. Из них взрослых 1258, детей 1305. На этот раз рамки соглашения для врачей Федерального медико-биологического агентства не ограничиваются диспансеризацией. И оно включает образовательные аспекты, образование наших сотрудников на ведущих базах Федерального медико-биологического агентства. Вести прием пациентов в республике медики будут до 8 ноября. За 3 недели пройти полный осмотр смогли и жители Малгобека, Назрани, Галашки и Джайрахского района. Все это результат двухстороннего соглашения руководства республики и ФМБА России. В ближайшем будущем эта договоренность будет еще более плодотворной и для врачей, и для пациентов. Раратат Халухоева, Мадина Пугоева, Рина Цычоева, Дана Плиева. Новости 24. Завтра на Красной площади состоится торжественный марш в честь годовщины первого военного парада в Москве. С тех пор прошло, напомню, 77 лет. 7 ноября 1941 года по брусчатке Красной площади маршировали колонны пехоты, конницы и военной техники. Почти 30 тысяч красноармейцев и курсантов от стен Кремля уходили прямо на фронт. Марш продолжался всего 20 минут, но имел большой резонанс в общественности и военно-политическое значение для советского народа, который оказал моральное воздействие на боевой дух советских войск и укрепил у народа веру в победу. О подготовке к параду репортаж Зелимхана Калоева. Военнослужащие морского гарнизона, суворовцы и кадеты. В торжественном строю 5000 человек. Все они в форме времен Великой Отечественной. Уже завтра за маршем с трибун будут наблюдать ветераны. Среди них и участники того самого парада. Из центра Москвы они отправлялись на передовую. Мы ведь отдаем память своим родственникам, тем, кто ушел на фронт и не вернулся. Мы вспоминаем их, проходя здесь. Мой прадед участвовал в параде 7 ноября 1941 года. Немцы стояли под Москвой, и фронт был буквально в 15 километрах от Москвы. И с этого парада он ушел на войну. Конечно, присутствует чувство гордости и чести, что я так же, как и он, участник этого великого марша. В то время к Москве приближались гитлеровские войска, и парад, приуроченный ко дню Октябрьской революции, сыграл важнейшую роль в укреплении боевого духа солдат и жителей города. На репетиции и шествии отработали как военнослужащие, так и техника, мирная и военная. Представлены мотоциклы, автомобили военных лет, а также танки Т-34 и «Катюши». Это легкий плавающий танк Т-37, который использовался, он успел повоевать еще и в русско-финскую войну. Этот танк являлся танком-разведчиком, то есть по факту на них в бой не шли, и это исключительно машина разведки, то есть доехать до тыла врага и разведать и вернуться на базу. Найдено на Курской дуге, причем, так сказать, в разобранном состоянии, то есть башня была отдельно, корпус отдельно, и, соответственно, потом это все долго-долго у нас это реставрировалось. Соответственно, танк носит имя «Боевая подруга». Это не просто так, это действительно стала подругой, потому что за танком всегда стоит человек. И этим человеком была Мария Октябрьская, женщина, которая на собственные деньги купила танк и пошла мстить за своего погибшего мужа. Зрители увидят танки и артиллерию, автомобили и тачанки, в том числе образцы боевой техники, участвовавшие в сражении за Москву. В отличие от исторического парада 41-го, когда Красную площадь замело снегом, эта репетиция прошла под безоблачным небом. По брусчатке прошагают несколько тысяч человек. Нас сначала отбирали, и я не попал в отбор, потому что стоял в наряде. И потом я попросился сам, захотел, меня поставили сюда.
7 числа с трибун за маршем будут следить почетные гости, участники того самого парада. Это они в 41-м шли строем в тех самых неудобных холодных шинелях, засыпанных снегом. Шагали прямо на фронт. До передовой было всего 30 километров. Но прежде чем начнется марш, деконструкторы попытались напомнить молодым поколениям зрителей, что это были за дни в ноябре 41-го. Москву бомбили уже несколько месяцев. На крышах по всему городу стояли зенитки. Кремль был замаскирован. Парад готовился в строжайшей секретности. С фронта для обороны столицы во время шествия перебросили более 500 истребителей, и защитники города справились. Ни один вражеский самолет не достиг центра Москвы. Ты чувствуешь себя примерно так же, как и когда-то давно наши предки чувствовали себя. Это очень незабываемое ощущение. Уже завтра, в День воинской славы, на Красной площади столицы торжественный марш в честь 77-й годовщины парада. А после весь день под открытым небом можно будет увидеть технику Великой Отечественной. Начало в 10 утра. Зелимхан Калоев, Новости 24. Ингушские дзюдоисты стали победителями соревнований по дзюдо в Нальчике. Там проходил турнир Кубка вызова РФСО «Локомотив». Соревнования продлились несколько дней. В первый из них ингушские дзюдоисты взяли 3 медали разного достоинства. И во второй соревновательный день наши земляки упрочили свое преимущество, завоевав 4 медали. На вторую ступень пьедестала почета поднялись Магомед Эсмурзиев и Рустам Арсельгов. Медали высшей пробы вырвали в нелегкой борьбе Имран Мужухоев и Ибрагим Боков. Также нужно отметить и большую роль тренерского штаба в воспитании и тренировке ребят. Известный ингушский борец Маусыр Боков на днях защитил свой титул и во второй раз стал чемпионом мира по панкратиону в весовой категории 77 килограммов. Соревнования проходили с 1 по 4 ноября на 7000-й Бобруйск-арене в Белоруссии. В нем приняли участие около 300 бойцов из более чем 20 стран мира. А сегодня самолет с победителем приземлился в аэропорту Магас, где его встретили близкие, друзья, знакомые, коллеги по цеху. Впервые титул чемпиона мира по панкратиону Маусыр завоевал в 2016 году на соревнованиях в Тбилиси, а в 2017 году спортсмен выиграл чемпионат России по боевому самбо. И вот ему удалось вновь порадовать своих болельщиков. Всего наш земляк провел 4 встречи. Первая схватка была с чемпионом прошлого года и оказалась самой сложной для Маусыра. Ну а затем череда побед в поединках. Мне очень приятно, это очень хорошо, что меня встречают близкие. Настроение тоже хорошее у меня. Думаю, дальше тоже буду радовать и выигрывать. Сейчас в декабре должен состояться чемпионат России по профессиональному боевому самбо, отбор на чемпионат мира. Думаю, тоже там выступить, и чтобы поехать на чемпионат мира. Чемпионат мира будет у нас проходить в Махачкале, Дагестане. Тем более это очень будет престижный чемпионат. Думаю, там тоже выступить хорошо и занять хорошее место. Помимо силовых видов, в Ингушетии активно развиваются и интеллектуальные виды спорта. Вот уже 5-й день в регионе проходит первенство СКФО по шахматам среди детей, юношей и девушек. Участие принимают порядка 200 юных шахматистов из всех субъектов Северокавказского федерального округа. Репортаж Светланы Томовой. Интеллектуальная битва между мальчиками и девочками вот уже 5-й день разгорается не на шутку. Всего в первенстве по шахматам принимают участие около 200 спортсменов в разных возрастных категориях. Состязания проводятся по швейцарской системе в 9 туров в соответствии с действующими правилами ФИДЕ. За ходом игры строго следят судьи. Они отмечают ходы и баллы и дают оценку подготовленности юных шахматистов. Достаточно много хороших партий. Дети стараются. Видно, что многие готовились. Есть, конечно, партии очень простенькие, быстро заканчивающиеся, но в основном, я вижу, идет упорная борьба. Дети стараются. А волнуются дети? Они очень расстраиваются, многие плачут, многие видно, что если партия проведена плохо, если проиграли, то, конечно, плачут, переживают.
Посмотреть, как проходит первенство и какие шансы на победу у участников, приехал и глава Ингушетии. Юнусбек Евкуров пообщался с судьями, пожелал им хорошей игры. Также глава республики уделил внимание родителям юных участников, которые в это время болеют за своих детей и ждут итоги 5-го дня первенства. Он предложил гостям за время их ожидания съездить в горную часть Ингушетии и полюбоваться красотами. Экскурсии есть сейчас, автобусы есть. Проедьте, посмотрите там достопримечательности. Спасибо. Хитрая стратегия, неожиданный ход. Вот так можно повергнуть соперника в этих шахматных баталиях. Малейшая ошибка, и тут же определяется победитель. Эти подающие надежды юные гроссмейстеры закончили свою игру раньше остальных. Ребята приехали из Дагестана. Оба мальчика занимаются шахматами около 2 лет, но в своих силах уверены и скромно заявляют, что равных им нет. У меня успехи хорошие, но игра бывает по-разному. Бывает слабо, бывает нормально. Бывает, когда я проигрываю. И как ты оцениваешь своего соперника? Но не очень сильно играл. Мне турнир нравится. Сегодня я выиграл. Я приехал из города Махачкалы. Мой соперник играл слабо, ну и я выиграл. Воспользовался его ошибкой и выиграл. Родители же участников отмечают высокую организованность проведения первенства. Организация довольна. Здесь очень внимание уделяют и родителям, и детям. Ежедневно здесь столы организуются, чаепитие, сладостями. Спасибо Министерству спорта Ингушетии, которое оказывает большое внимание к этому виду спорта. Доброжелательное отношение жителей, всех участников здесь очень заметно, очень дружелюбная обстановка. Очень позитивно все. Вообще вы молодцы. И молодец Тимур, который все это организовал. Каждый день организует столы для родителей. Так что очень все хорошо. Всего должно пройти 12 турниров, где в каждом из них будет выбран победитель. Как отмечает главный судья первенства, дисциплина и уважение – это именно то, чему по жизни может научить игра в шахматы. В первую очередь это дисциплина, конечно. Это как бы дисциплина, логику, понимание, как говорится, логического мышления в первую очередь. Потому что дети должны не просто запоминать, они должны логически рассуждать. И своего рода как бы шахматы являются одними из лучших тренажеров для мозга. Почему? Потому что, например, те, кто в возрасте, например, больше 80 лет и старше играют в шахматы, они не болеют, например, болезнью Альцгеймера. То есть это помогает, как сказать, продлевать жизнь, чтобы постоянно быть в тонусе. То есть так как головной мозг постоянно работает, и один из самых лучших тренажеров, которые, собственно, придумали человечество. Следует отметить, что шахматный турнир такого уровня Ингушетия принимает впервые. Популяризации этого вида спорта руководство региона уделяет внимание уже на протяжении нескольких лет, что приносит свои плоды. Шахматы республики играют давно, но такого уровня мероприятия мы проводим впервые. Еще несколько, уже года 2 назад в образовательных учреждениях у нас вели уроки шахмат. Это хороший стимул для наших ребят. Они первые навыки обучают уже в школе, потом уже у нас в районах, в городах есть спортивные клубы, шахматные клубы. И дети уже проводят уже первенство республики, а потом путем отбора они участвуют вот на таких крупных турнирах, как первенство СКФО. По итогам общего количества сыгранных партий будут выявлены победители и призеры соревнований, а лучшие получат право представить округ на первенстве России по классическим шахматам. Светлана Томова, Магомед Дидигов, Новости 24. Все меньше времени остается до начала одного из самых ожидаемых событий в спортивной жизни Ингушетии. Уже 17 ноября Дворец спорта Амагас примет очередной турнир по смешанным боевым единоборствам «Битва нартов». Турнир обещает быть зрелищным и интересным. Всего в рамках битвы ожидается 12 ярких схваток с участием в том числе и ингушских спортсменов. От нашей республики выступят 7 бойцов: Абукар Мистоев, Муса Хамхоев, Аслан Измайлов, Муса Плиев, Ахмадхан
Руслан Боков, Амир Бадиев и Селем Евлоев будут защищать честь Ингушетии на спортивной арене в родных стенах. Ожидается присутствие почетных гостей и тысяч зрителей на трибунах во Дворце спорта, не говоря о тех, кто будет следить за схватками с экранов телевизоров. Украшением спортивного шоу и его завершением станет титульный бой в наилегчайшем весе между Александром Доскальчуком и Микаэлем Силандером. Сегодня свой день рождения отмечает народный художник Ингушетии, член Союза художников России и автор главного символа нашей республики – ингушского герба. Живопись Руслана Эльдиева признана яркой страницей в национальном художественном искусстве. Она полна гармонии и красоты. Слово Зелимхану Калоеву. Автор ингушского герба и выдающийся художник, которого без преувеличения называют народом. Еще на заре становления ингушской государственности он решил принять участие в объявленном тогда конкурсе на лучшее изображение герба. Руслан Эльдиев изобразил символы Малой Республики. Это солнце, башня, башлам, мятлам, наши горы. Вот ни одной из них мне не хотелось выбрасывать. И так получилось, как получилось. И то, что сегодня выходят монеты с изображением юбилейной монеты в Российской Федерации, с изображением герба, с изображением башен Волнушки, мне кажется, это приятно должно быть для нас. С малого возраста Руслан был просто одержим темой родовых башен и, как рассказывает сам, пытался как можно реалистичнее перенести на холст уникальную архитектуру монументальных сооружений. Его кисти принадлежит не один десяток работ, написанных в самых разных жанрах, в каждой из которых проявляется нерушимая связь человека с народом и родной землей. Когда приезжаешь в горы, там ночуешь, там питаешься, там дышишь, и глаз и рука уже работает по-новому. Это полезное дело. Знаменитый башенный комплекс Волнушки – одна из его любимых работ. Именно эти древние сооружения в свое время покорили сердца многих жителей страны на всероссийском конкурсе природных и рукотворных чудес России. А вот торчит из земли большая скала, и ее продолжение из этого же камня, продолжение идет уже сделанное руками человека. Это, ну, где-то, может, в пределах 400 лет, я так думаю, по своим этим примерам. А ученый, может, точнее скажет. И вот сколько труда, сколько изобретательности, сколько вот желания, идеи какой-то должно быть, чтобы построить вот такую вот ансамбль, я бы сказал. Более 150 работ Руслана Эльдиева находятся в частных коллекциях России и за рубежом. Познакомиться с творчеством художника могут и жители Ингушетии. Его полотна представлены в Государственном музее изобразительных искусств. Зелимхан Калоев, Зарема Евлоева, Асхаб Белакиев, Новости 24. Все информационные выпуски и анонсы наших программ смотрите на официальных страницах в соцсетях Facebook, Instagram, YouTube, Twitter и ВКонтакте. Далее вас ждет реклама. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на национальном.